бегали весь день сегодня по площадке там в огороде, поэтому по газону. Пришли их спят, короче, как два пьяных мужика. Храп такой стоит, ужас. Причем больших не слыхать вообще. Валяется там он, Тони под столом лежит. А Смит вон Сашку охраняет возле дивана. Их не слыхать, как мышата. Эти двое ушастых, как на буксире, короче, в горку прут, только так. Сейчас, наверное, меня услышали и заглохли. Сейчас минута пройдет и погнали дальше. Молодцы.